когда-то стоял Вифлеем. На востоке увидели волхвы звезду. В той стране родился Иисус Назарей, и запели все ангелы в райском саду. И младенец принял материнской груди, и Мария слезу уронила украдкой. Трудный путь ожидает его впереди, а дитя безмятежный спал тихо и сладко. Что ждет тебя, малыш, пока ты крепко спишь и с молоком святую впитываешь силу? Что ждет тебя, дитя, когда спасать придет? Увидишь ли гнев толпы, чтобы души грех пустила? На земле, где неведомый мир и покой, где твой храм оскверняет святыни, не чтут. Иисус мой, придется тебе нелегко, там царем иудейским тебя нарекут. И когда ты нести будешь правду свою, кто-то будет сколачивать крест с упоением, кто-то гвоздь отольет, но в далеком краю встанут те, кто услышит твое откровение. Что ждет тебя, Иисус? Я плачу и молюсь, ты в этот час, спасая мир, идешь на крест. Молись весь рот людской и сердцем, и душой, ведь ради нас он был распят и вновь воскрес. То ли в радости, то ли в беде, имя Божьего Сына у всех на устах. С той поры не встречала я в мире нигде веры более светлой, чем вера Христа. И свет Его затмил все звезды. Лишь младенцем был тогда, а стал спасителем. Он землю вновь поил источником добра. И нам объятия открыл в своей обители. Аминь. Аминь.